Планетарные глупости красить огромную реку в зеленый цвет. Изумрудная река в Чикаго. Вот такая почта пришла. Автор публикации прекрасно мудрая. И она пишет: вот такая красота в Чикаго, покрасили реку в честь праздника Святого Патрика. Любят американцы этот праздник. И все, что возможно, невозможно, 17 марта становится зеленым. От пива до вот даже река зеленая. День Святого Патрика – это один из самых популярных праздников в мире, а в Америке его отмечают уже 200 лет. Каждый желающий может этот день стать почетным ирландцем и так далее. Ну и перед нами что? Небоскребы, а перед ними зеленая, призеленая река. Как можно даже сказать, что зрелище красивое, но ведь оно же ужасное зрелище. Ведь это надо было чем-то покрасить. Это напоминает ужасно ядовитую реку в нашем пруду каком-нибудь, где пруд умирает, он зацвел, где преобладают какие-то микробы зеленые или зеленые водоросли, не знаю, что, почему пруды зеленеют. Вот такое дикое впечатление. И вообще американцы производят впечатление людей, отупевших от рекламы. Но неужели до такой степени? Чтобы столько бросить в реку, неизвестно чего. Но что бы то ни было в таких количествах, ясно, вредно и для реки, и для ее обитателей, и для горожан, а еще опаснее для детей, что видят глупости в планетарном масштабе, а далее будут в этом направлении прогрессировать. Да, зрелище убийственно огорчительное с точки зрения надежды на здравый смысл человека.